Добро пожаловать на канал Time to Go. Будь в курсе всех самых важных событий. Глава Пентагона Ллойд Остин 21 октября прибыл в Киев, где встретился с Владимиром Зеленским и главой Минобороны Украины Рустемом Умеровым. Обсуждений о разрешении Украине бить вглубь России не было. Однако это может произойти уже в ближайшие дни. Впрочем, для этого решения момент истины наступит буквально в ближайшие дни. Таким мнением поделился российский публицист Андрей Пиантковский, отмечая, что сейчас мир затаил дыхание в ожидании исторического решения. Но в этом ожидании следует взять паузу до начала ноября. Все решится после выборов в США. По мнению Андрея Пиантковского, нынешний визит Остина в Киев следует рассматривать больше как жест моральной поддержки. И намек на то, что ждать остается совсем недолго. Что мог ответить Зеленскому Остин на прямой вопрос о разрешении на удары вглубь России? Скорее всего, он сказал, что Байден все еще колеблется и не хочет давать такое разрешение в связи с приближением выборов. Зато, вероятно, такое решение стоит ожидать после 5 ноября, уверен российский публицист. При этом ключевым в дальнейшей судьбе войны в Украине Андрей Пиантковский называет членство в НАТО. Это часть плана победы, представленного президентом Украины международным партнером. И это тот фактор, который точно станет признаком победы в войне с Россией. Зеленский сказал партнерам: или вы готовы к победе и даете самолеты и пилотов, и мы освобождаем Крым, и побеждаем на поле боя. Или вы не готовы, и тогда мы идем на переговоры, останавливаемся на линии разграничения. Но тогда Украину непременно приглашают в НАТО. И этот план также следует назвать победным, отметил Андрей Пиантковский. Потому что членство в НАТО – это однозначно поражение для Путина. Конечно, на переговорах Путин на это никогда не согласится. Но вспомните, спрашивали ли у Сталина, когда принимали в НАТО Федеративную Республику Германия. Путина не следует спрашивать согласия, ему следует навязывать этот план. Убежден Андрей Пиантковский. Сейчас между Украиной и США существуют некоторые договоренности по нескольким пакетам военной помощи. Они касаются усиления отечественного военно-промышленного комплекса и дальнобойности. Один из них на $400 миллионов был анонсирован министром обороны США Остином во время визита в Киев 21 октября. Об этом рассказал президент Владимир Зеленский во время встречи с журналистами. Сегодня $400 миллионов. Также в ближайшие дни еще один пакет должен быть на $800 миллионов. Это первый транш на нашу дальнобойность, рассказал президент Зеленский. По его словам, позже будет еще один транш в размере $700-800 миллионов. Он также будет касаться дальнобойного оружия. ВСУ очень нуждаются в 105-миллиметровых снарядах. Уже давно для Украины существует вариант, где их взять, и сегодня он как никогда актуален — Южная Корея. Это может быть ответом войскам КНДР на стороне России, особенно учитывая то, что у Южной Кореи эти снаряды в избытке. Южная Корея рассматривает различные варианты ответа на участие войск КНДР в войне на стороне России, в частности передачу Украине различных видов вооружения. Предоставление ВСУ части запасов 105-миллиметровых боеприпасов было бы весьма полезным, отмечают в Defense Express. В Южной Корее есть запас в около 3,4 миллиона 105-миллиметровых боеприпасов, однако они фактически ей не нужны. О варианте передать их Украине начали говорить еще в апреле этого года. В южнокорейской армии этот тип боеприпасов применяется очень ограниченно. Фактически ими оперируют только мобильные артсистемы К-105HT. Это импровизированные САУ на шасси грузовиков. Их еще с 2020 года планируют постепенно перевести в резерв. Соответственно, хотя бы часть из этого запаса можно считать избыточной. Украина же получила от Запада более 100 гаубиц калибра 105 мм, и пополнение запаса снарядов к ним всегда будет актуально. Европейским странам пора пересмотреть идею президента Франции Эммануэля Макрона о размещении войск в Украине. Идея становится актуальной,
поскольку тысячи северокорейских солдат вскоре могут присоединиться к России для участия в войне. Об этом заявил министр иностранных дел Литвы Габриэлюс Лансбергис. Как ЕС реагирует на отправку солдат КНДР в Россию? Если информация о том, что российские карательные отряды оснащены северокорейскими боеприпасами и военнослужащими, подтвердится, нам придется вернуться к ботинкам на земле и другим идеям, предложенных Макроном, заявил он. Президент Франции выдвинул это предложение в феврале, однако его сразу отверг канцлер Германии Олаф Шольц, заявив, что никакие европейские или натовские войска не будут размещены в Украине. К сожалению, мы снова отстаем и действуем пассивно, но я верю в нашу общую способность принять все необходимые проактивные шаги для воплощения идей президента Макрона в действие, добавил Лансбергис. На данный момент западные лидеры с осторожностью относятся к сообщениям о северокорейцах, которые направляются в Украину. Реакция Соединенных Штатов на сотрудничество КНДР и России действительно странная. Отправка войск Северной Кореи в Украину приближает мир к сложным временам. Об этом рассказал политолог, исполнительный директор Международной ассоциации малых общин Алексей Буриченко, отметив, что войска КНДР в Украине – это только начало. Отсутствие должной реакции на такие события приведет к плохим последствиям по всему миру. Как отметил Буриченко, очевидно, что европейские лидеры во время встречи с Байденом ставили ему неудобные вопросы. Сейчас Соединенные Штаты достаточно слабо реагируют на отправку войск КНДР, на военные учения Китая вокруг Тайваня и т.п. Так получается, что КНДР нашла в России прекрасного партнера для выхода из-под санкций. Они смогут получать от Путина все что угодно в обмен на людей. В этом контексте появление войск КНДР в Украине грозит еще худшими последствиями для мира. Тут главный глобальный вопрос. Если Россия будет усиливать Иран и Северную Корею, то они будут активнее в своей эскалации в отношении соседей. Действия России расширяют конфликты по всему миру. Речь идет и о Ближнем Востоке, и о Средней Азии, и о Тихоокеанском регионе, сказал Буриченко. Тут также есть план победы Украины, который предлагает сценарий, как силой заставить Россию к миру. Решительные действия действительно смогут спасти мир от расширения различных конфликтов. Но есть вопрос к тому, насколько партнеры готовы идти здесь на жесткие шаги. Напомним, недавно Джо Байден сказал, что пока нет консенсуса относительно разрешения для Украины на удары дальнобойным оружием по России. Но он намекнул, что все еще может измениться. Как Трамп пригрозил Кремлю: «Владимир, если ты будешь преследовать Украину, я ударю тебя так сильно, что ты даже не поверишь. Я нанесу удар прямо по центру чертовой Москвы». Рассказал он об угрозах Путину. Политик добавил, что также произнес следующее: «Мы друзья. Я не хочу этого делать, но у меня нет выбора». Трамп не стал уточнять, когда и при каких обстоятельствах состоялся этот разговор. Если понравилось видео, поставь лайк и подпишись на канал.